Народный художник Туркменистана Бяшим Нуралы – человек, обладающий огромным талантом. Он художник и актер, мастер коврового искусства, поэт, писатель, изготовитель нового вида дутар гиджака, песенник и музыкант. Бяшим Нурали родился 4 января 1900 года в селе Хазидар, близ Ашхабада, в семье Дайхана Юсуба. Он пятый ребенок в семье, и поэтому его назвали Бяшим. Его отец умер рано, и Бяшим с детства пас сельский скот. В те годы он любил наблюдать за красотой природы бескрайними полями, наблюдая за радужной красотой неба. Чувствовал красоту природы. Он трудится, вдохновляясь красотой окружающей природы, получает удовольствие от своего труда. Он всегда в поиске прекрасного. Художник созерцает природу не глазами обычного человека, а глазами Творца. Произведения Бяшима Нурали хранятся в Российском государственном музее искусств народов Востока и в музеях Туркменистана. Такие картины, как портрет Махтумкули, портрет Муланипеса, портрет моей матери, портрет моей жены, портрет моего сына, праздник Победы, Бахше в гостях у Чабанов, сбор коконов, шелкопряда, Кони-Ургенч, Харман отличаются своеобразностью, неповторимостью. В детской школе художеств имени Бяшима Нурали я преподаю урок истории изобразительного искусства. Наша школа работает с 1958 года. Школа носит имя народного артиста Туркменистана Бяшима Нурали. Бяшим Нурали родился в 1900 году, скончался в 1965. Детство провел, занимаясь выпасом скота. Во время выпаса он наблюдал за туркменской природой, красотой восхода и заката солнца, восхищался уникальностью каждого сезона года. Он был знаком с искусством ковроткачества, так как его мать ткала ковер. Однажды, приехав в Ашхабад, он услышал, что искусство живописи, то есть искусство рисования, открылось в Ашхабаде, и очень этим заинтересовался. Каждый раз, когда он приезжал, интересовался этой школой. Бяшим Нурали был принят в школу как один из туркменских детей, страстно желающих рисовать. Преподаватель, обучавший его с момента поступления в школу художеств, сразу рассмотрела в нем огромный талант. Для Бяшима Нурали были созданы широкие возможности для продолжения учебы. С этого дня Бяшим Нурали стал уделять особое внимание живописи. В творчестве Бяшим Ага воспевается богатейшее культурное наследие туркменского народа, расцвет музыкального искусства. Бяшим Нуралиев в своем творчестве широко раскрывает культуру и искусство туркменского народа. Его произведения напоминают разноцветную радугу, потому что в них гармонично сочетаются яркие цвета красок. Бяшим Нуралиев весной всегда наблюдал за появлением радуги, за слаженным сочетанием красок, и в своих произведениях он использовал такое совмещение. Ведь произведения Бяшима Нурали всегда отличались красотой, живописностью и наполняют людей чувством радости. Бяшим Нурали, создавая свои произведения, всегда любил находиться рядом с детьми. Он рассматривал радостные улыбки детей. Он говорил, что прекрасные детские лица, наполненные чувством радости и любви, помогают ему создавать образные лица героев. Бяшим Нурали своим сверстникам рассказывал обо всем этом. В каждом произведении талантливого художника можно увидеть лица трудолюбивых людей, наполненные радостью, любовью и теплом. Он в своих произведениях мастерски умел передать яркий характер своего героя. Бяшим Нурали, находясь среди чабанов, и музыкальным искусством туркменского народа воодушевлял их. Он создавал прекрасные картины, посвященные национальным праздникам туркменского народа. Бяшим Нурали продолжил свою учебу в Москве. В музеях Москвы хранятся произведения Бяшима Нурали. Наши учащиеся 1 сентября в День знаний и студенческой молодежи начинают занятия с посещения небольшого музея народного художника Туркменистана Бяшима Нурали. В музее можно увидеть фотоснимки Бяшима Нурали и его живописные картины, созданные им туркменские музыкальные инструменты дутары и гиджаки. Его живописные картины являются украшением музея. Учащимся школы с первых дней рассказывают о жизни и творчестве Бяшима Нурали, как о человеке, посвятившим свою жизнь искусству. Бяшим Нурали, кроме изобразительного искусства, занимался еще и фотоснимками и доказал, что можно соткать и ковровые портреты. Он одним из первых создал ковер-портрет. Кроме этого, Бяшим Нурали играл на музыкальных инструментах и любил петь песни. В том числе он приглашал в свой дом певцов и музыкантов, исполнял музыку, пел песни. Словом, он с особой любовью и интересом относился к песенно-музыкальному искусству нашего народа. Бяшим Нурали работал преподавателем художественного отделения музыкального и художественного техникума, расположенного в городе Ашхабаде. В те времена объявляли конкурс на создание более совершенных видов древних музыкальных инструментов – гиджака и дутара.
Он работал над созданием нового музыкального инструмента для оркестра, который будет хорошо звучать с фортепиано. Согласно оставшимся сведениям, Бяшим Нурали создал более 40 новых видов дутара и гиджака. В нашем музее хранится 5 видов этих инструментов. В музеях, расположенных в городе Ашхабаде, также хранятся дутары и гиджаки, созданные талантливым мастером, которые являются самыми ценными экспонатами. С целью создания инструмента с особо красивым звучанием Бяшим Нурали долгие годы находился в состоянии творческого поиска. Сейчас мы наблюдаем работу народного художника Туркменистана Какаджана Уразнепесова, создавшего портрет Бяшима Нуралиева. На картине мы видим момент, в котором он держит музыкальный инструмент гиджак. Это является ярким свидетельством того, что Бяшим Нурали занимался не только искусством, но и музыкой. В свое время он писал стихи, а также приобретает большую популярность, снимаясь в фильмах. Когда мы рассматриваем работу Бяшима Нурали, то погружаемся в мир прекрасного. В 1923 году он создает произведение под названием «Гурбан Байрамы». Он создает его в виде миниатюры с использованием орнаментов и узоров. Рассматривая картину, мы можем увидеть моменты, где туркменские женщины с покрытыми головами гуляют по деревне. В данной работе мы можем найти что-то общее с искусством миниатюры Востока.